Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня 18-е, представляете? 18 сентября. Я иду на работу. Сегодня не рабочий день для меня, но ремонтируют, поэтому мне надо быть на работе. И вы не представляете, я не опаздываю. Я сказала, что приду 9:30. Времени 20 минут 10. Я всегда была пунктуальная, всегда. В последнее время просто. Вот. Не знаю, у кого-то, может быть, подсмотрела или где-то прочитала, скорее всего, в интернете, что дай себе, в общем, расслабиться, вожжи немножко отпусти, и постепенно все будет у тебя хорошо. Я считаю, нет, это неправильно. Я считаю, что нужно, не считаю, а считаю, что нужно обязательно быть пунктуальными, понимаете, чистоплотными. Если я не приберу в своей квартире по максимуму, то тоже ничего хорошего в этом нет в плане нервов. Вот. Уметь защищать себя. Собаки уже все порвали. Собаки уже все испортили. Выкидываю немножко мусора. Холодно. Я оделась немножко не по погоде. Надо было потеплее одеться. Не знаю, где куртки у меня. То есть я знаю, но вот они. Молодцы. Чего тут только нету. И чего тут только нету. Всего полно. Артефактов нет. Кидали. Здрасте. Все, в общем, едят, поесть хотят, поэтому все раскидали. И за сегодняшний день это все улетит в центр Юрина. Минимум. Ну, я еще сегодня, кроме чем поработать, посидеть, чтобы они сделали там с моей стороны, больше там прибираться не будешь, на место ставить, все. Домой приду, свою квартиру буду прибирать. Ну, сколько смогу. Свадебные, видите, свадебные машины стоят. Вот, вчера свадьба же была. Да, когда бываем молодыми, все кажется у нас впереди. Все будет, осуществится. Мечты все сбудутся. А как по-другому? Как? Вот я говорила вам, что стояла за хлебом, например, в старших классах. Я мечтала там вот так-то, выучусь на того-то. Я уже не помню, но я помню, что я мечтала. Мне кажется, ничего не осуществилось, ничего. Все пошло в тартарары, когда мне стукнули в живот. И потом год лежала в больнице, выживая. 17 лет, представляете? Все рухнуло. Мне говорят: Галя, отпусти. Отпусти ситуацию, все уже, когда 17 лет. Я уж сама от себя сейчас скажу. Скоро умирать, а ты все говоришь и говоришь. Детские раны, а юношеские раны тем более, они, мне кажется, не затягиваются, понимаете? Потому что там как раз гормоны, вот, как раз мечты и все такое. Ну, сейчас бы год я не лежала, потому что сейчас другие лекарства все-таки
медицина, плохо ли, хорошо ли. Я не говорю, что у нас нет врачей, а говорю о том, что таблетки, лекарства, конечно, на шаг вперед ушли. Даже антибиотики другие, потому что у меня перитонит страшный был. 1 из 100 выживал. Избирательный участок работает, а тут вот я смотрю, сидят те, кто следит за... Наблюдатели, наверное, сидят. Сегодня не стоит мужчина молодой с экзит-пола. Вот так, по-моему. И не спрашивает, за кого сегодня вы голосовали. Опрос. Вот. Смотрите. В принципе, сказать, за кого я голосовала, нет проблем, правда? А если это подстава, давайте будем немножко Шерлок Холмсами. Направо пойдешь, на рынок попадешь, налево пойдешь, на Волгу попадешь, немножко в кость пойдешь, на работу ко мне придешь. Когда я перестану философствовать, не знаю. Не знаю. Но мне кажется, может, даже это не философия, это просто размышление. Слух. Суббота. Ни одной машины туристической, ни одного автобуса. Но, хотя они приезжают, говорят, вот не летом, осенью, после 12. Скоро приедут из Санкт-Петербурга, больше 50 человек. В октябре, по-моему. Вот, поэтому, конечно же, приезжают к нам. Золотые купола. Дверь у нас не открыта, потому что продовольственный магазин сегодня уехал продавать в деревню. Не помню, куда, в Шумец, что ли. В избирком номер такой-то. В избирательный округ считается. 11 часов 15 минут. Я уже наработалась. Иду домой. Иду домой. Потому что работники не пришли. Сегодня суббота. Домашние дела надо поделать. Здрасте. Вот. Сейчас еще, может, поесть в кафе схожу. Посмотрим. Что-то глаза у меня плохо смотрят. Фашисты зрения лишили. Мам, дорогая. В общем, сейчас пойду поем. Отдохну. И приберусь снова. Приборочкой займусь. Не знаю, что прям купить. Что прям поесть, я не знаю. И что-то я постоянно в столовую должна ходить, правда? В кафе. Квадроцикл. И мы тут как раз. Тут как тут. Рынок. Никого? Никого. А раньше в это время столько продавалось товара на рынке. Встретила сейчас одноклассницу. Проболтали. Вот знаете, что значит хорошие одноклассники. Понимаете, с детства знаешь.
Понимаешь? Вот понимаете, вот как бы ты разговариваешь, ты знаешь, с кем ты разговариваешь. Вы понимаете? Вот проболтали больше 30 минут. Приятно так вообще. Кто понял, тот понял. У меня же кот черный, можно сказать, живет. Я его пригласила. Представляете, как на кухне постелила ему постельку, так он никуда не уходит, никуда. Он боится, как бы я его не выгнала. Представляете? Я не знаю, даже в туалет-то он, можно сказать, не просится. Я его время от времени беру на ручки и как бы иди гуляй. Вот. Так я вчера своих котов помыла в ванной. Сказать, что они радовались, ничего не сказать. Я не знаю. Ну ладно, черный-то еще меньше сопротивлялся. А мой-то Кузя, мама дорогая, мой-то Кузя, конечно, сказала мне, ну спасибо. Я его и в полотенце, и все держала, чтобы высох. Нет, он потом под диван залез и там отсыхал. Потому что, когда верят хозяину своему, и он вдруг вот такой вот делает. Вот. Когда-то моему Кузе стукнули по голове, попали не по голове, видимо, а больше-то по челюсти. Надо... Время от времени он как будто зевает. Надо сходить в ветлечебницу, пусть посмотрят. Это было уже, знаете, помните, я вам говорила, это было уже месяца 3, наверное, назад. Вот. И вчера у него этот тик вернулся. Но он у меня всегда был, а тут вчера вернулся. После того, как я помыла. Ну нет, ну кто же их мыл? Да никто никогда не мыл. Ну надо же помыть. Хорошо я прям помыла. Очень хорошо. Хотя, говорят, котов не моют, они сами умываются. Под собак надо мыть. Ну я помыла. А котам просто ноги вытереть и все. И живот. После гулянки. Они чистоплотнее, чем собаки. Сегодня видела одну женщину. Это небо и земля. Как она изменилась. Не буду говорить дальше, что небо и земля. Это я как за 2 года тоже. Лицо мое поехало. А у нее вообще... Правда, у меня тоже вообще. Женщина, она, понимаете, стареет больше, чем мужчина с годами. Пока у нее есть, как говорится, гормональные, с гормонами все в порядке, как только заканчивается все это дело, так женщина постепенно едет и едет и едет лицом. И лицом, и всем на свете. Красота. Красота. Красиво, да? Как роза, как капуста. Очень красиво, очень. Вообще. Надо заниматься собой. Ну, от этого никуда не уйдешь. Но все равно, говорят, если нормально заниматься, то почти до конца будет нормальное лицо. Вот забыл, как зовут ее, Оганян, сыроедка. И вообще ведет там оздоровительные мероприятия. Раньше вела, не знаю, сколько ей уже, 80, за 80, она выглядит хорошо. Она хорошо выглядит, поскольку-постольку. Тем более она восточный человек. Марва Оганян. Восточные люди,
Они долго не стареют, но потом как бы вот, ну, потому что они темненькие. Кто понял, тот понял. Но она выглядит хорошо. Ладно, на этом я заканчиваю это видео. Всем до следующего видео. Спасибо, что меня смотрите. Всем пока-пока.